Ветер тучи нагнал, но лишь бы не разогнал. Потому что такой горячий ветер, как в пустыне Сахара. Ой, хоть бы не разогнал тучки. Хоть бы дождика нам, что ли. Будет дождь или нет, друзья? Когда-нибудь у нас в Алматы. От ветра аж листья с фруктами срывает. А дождя нету. Вон там солнышко, видите, яркое. Это не лампочка, солнышко.